Приветствую всех на моем канале Петельки из Амстердама. Все о вязании для начинающих и опытных рукодельниц. Сегодня я хочу вам показать еще один узор, поделиться с вами таким узором. Вы можете его использовать, вот сейчас идет летний сезон, его можно связать этим узором. Как можно маечку топ, можно легкий летний джемпер связать. Посмотрите, он такой вот ажурный получается узор, да. Все зависит от того, какую пряжу вы будете использовать. Можно использовать хлопок или какой-нибудь шелк, или красивый акрил. Это уже на ваше усмотрение. Я просто хочу вам показать, как он вяжется. Вот смотрите, как он выглядит на светлом фоне. Тоже очень красиво, да? Вот посмотрите. Раппорт этого узора всего 4 петли и 2 ряда. Так что проще не придумаешь. Единственное, что вот если вы будете вязать, брать за основание резиночку, да, как здесь у меня резинка, значит, при переходе на вязание узора, во-первых, надо поменять спицы, да, резинку вязать более тонкими спицами, а рисунок более толстыми спицами. И желательно, конечно, так как этот узор, он имеет такое вот эластичное основание, да, значит, желательно добавить здесь петли. Я вот когда переходила от резинки, я каждые 3 петли провязывала резинки, потом одну петельку добавляла. Теперь давайте с вами перейдем непосредственно к самому узору, как он вяжется. Значит, раппорт этого рисунка, я сказала, 4 петли и плюс 2 кромочные. Вот здесь я набрала 20 петель и по одной кромочке 22 петли. И я сейчас покажу, как он будет вязаться. Значит, я связала за основание, в данном случае взяла платочную гладь. И, значит, при переходе от основания к узору вы берете более толстые спицы. Я уже об этом говорила. И, значит, начинаем наш узор. Так, кромочную я снимаю. Вот 4 наши петли, это наш раппорт. Вот я считаю: 1 петля, 2 петля, ввожу спицу между этими 2 петельками, вытаскиваю петлю, провязываю, потом делаю накид, и вот эти 2 петельки я их провязываю, но ввожу спицу уже справа налево, сразу в 2 петли и вытаскиваю, провязываю петельку. Вот у меня получилось, не считая кромочной, 3 петли. Следующие 2 петли из моего раппорта я провязываю 2 вместе, чтобы у нас количество петель в раппорте не поменялось. И их я тоже провязываю, ввожу спицу в петельки слева, то есть справа налево. И вот и провязываю вот эти 2 петли. И вот это наш раппорт. Мы его провязали. Дальше опять ищем 4 наших петли, ввожу между 2 спицу, вытаскиваю петельку, делаю накид, и вот эти 2 петли провязываю вместе, вводя спицу слева, то есть справа налево, и вытаскиваю петлю. Вот мы провязали 3, и следующие 2 петли провязываю вместе, опять ввожу справа налево. Вот еще один раппорт. Вот мы провязали с вами 2 раппорта в первый ряд. Еще раз покажу, последний раз, да. Вот 4 петли, между первыми 2 и вторыми 2 ввожу спицу, вытаскиваю петельку, не снимая петли со спицы, делаю накид, и вот эти 2 провязываю вместе, вводя спицу в них справа налево, и провязываю петлю. Вот у меня 3, и следующие 2 петли тоже ввожу справа налево и провязываю их 2 вместе. Так мы довязываем с вами ряд до конца. Это первый ряд, немножко получается как бы плотное вязание, но когда вы уже по второму раппорту подойдете, будет уже все проще. И вот остался у меня последний раппорт, вытащила, провязала 2 петельки вместе и 2 опять вместе, и кромочная петля, изнаночной бабушкиным способом. Это мы связали первый ряд нашего раппорта. Разворачиваемся. Второй ряд. Второй ряд вяжется еще проще. Значит, мы кромочную я снимаю, и мы вяжем 3 петли изнаночные. 1, 2, 3. 4 петля, вот та, которую мы вытаскивали в предыдущем ряду, мы ее просто переснимаем на спицу, нить перед работой,
И вот эту петельку мы просто переснимаем. Дальше опять у нас идет 1, 2, 3. И эту петельку мы просто переснимаем. Опять 1, 2, 3. И последнюю переснимаем. Вот когда вы вяжете изнанки, вы следите, чтобы порядок петель у вас здесь не перекрутился, да, чтобы они не получилось штук, которую мы вытаскивали, что она в середине где-то. Вот смотрите, аккуратненько. 1. Вот мы видим вот эта петелька. 2, 3. И вот та, которую мы вытаскивали, вот она такая длинная. Мы ее переснимаем, мы ее такой длинной и оставляем. И последний раппорт у меня остался. 1, 2, 3. И переснимаем. Все. Вот это весь раппорт рисунка. Всего 2 ряда и 4 петли. Вот я уже один раппорт провязала. Значит, что еще хорошо в этом рисунке? Если вы будете продолжать, вот следующий ряд, 3-й ряд, то же самое. То есть это уже 1-й ряд, опять новый раппорт начинается, да? Вот смотрите, вот эти наши 2 петельки, вот они как бы видно. Вот я ввожу сюда. Нет, извините. Вот наши 2 петли, я ввожу между ними, вытаскиваю, делаю накид и опять справа налево 2 петельки провязываю вместе. И следующие 2 вместе тоже справа налево ввожу спицу. И так вот продолжаем вязать. Здесь ничего сложного нет. Опять между 2 еще вытаскиваю петельку, делаю накид, вот эти 2 вместе и следующие 2 опять провязываю вместе. Все. И в принципе вся премудрость этого узора. Его можно вязать как по кругу, так и поворотным вязанием, да? Если вы будете вязать по кругу, то во 2-м ряду вы будете вязать все лицевыми, а одну петельку будете переносить на правую спицу, но нитку будете оставлять за работой, а остальное все то же самое. Единственное, что я еще хотела вам показать, то что вот мне пришло на ум, как бы то, что я еще немножко придумала. Вот посмотрите, вот этот розовый образец, я его связала, и он, получается, я сказала, что он немножко эластичный. И вот чтобы использовать вот этот узор, можно использовать как резинку, да. Вот это считается у вас основание, да, вот вы начали вязать изделие, это у вас резинка. И дальше вы продолжаете вязать изделие этим же узором. Единственное, чтобы как раз пошло как бы на расширение, то, что я вам говорила, вы можете сделать вот такое интересное решение, да, вот посмотрите, мы вот вяжем так же, как мы вязали. Так, эти 2 вместе. Вот, мы раппорт закончили. А между раппортами вы можете сделать петельку, провязать ее изнаночной. И тогда у вас будет добавиться еще петелька, может, после каждого раппорта. И когда будете вязать изделие, значит, резинка будет вот так вот более плотно, а между раппортами добавить по 1 петельке, и у вас они как бы разойдутся, да? Вот смотрите еще раз. Вот наши 2 между ними, потом я их провязала опять вместе, потом следующие 2 вместе, а между раппортами я накидываю вот этот, ну, как бы перемычку и провязываю изнаночными. Это в первый раз мы добавим все по 1 петельке. И потом, когда мы будем вязать дальше образец, у нас получится раппорт уже из 5 петель. Вы будете вязать 4, а между одной изнаночной будет провязываться 1 изнаночной. Естественно, в изнаночном ряду она будет провязываться лицевой. И вот как бы вот это, если вы добавите, получится, мне кажется, очень интересно. Я вот сейчас провяжу немножко подольше вот этот образец и покажу вам, что у меня получается уже как бы продолжение. Это будет уже вот условно манжет на рукаве и в расширение, и получится у нас рукав. Ну вот посмотрите, я немножко провязала еще этот образец. Вот видно граница, где я добавляла по 1 петельке вот между как бы этими вот полосочками. Вот, и ну вот, я не знаю, вот, мне кажется, будет очень красиво. Представьте, что вот у вас это рукав,
Вот это как бы манжет рукава, тут расширяется, и дальше вы вяжете просто рукав этим узором. Также по низу изделия. Вот вы связали низ изделия, добавили петельки и пошли вязать дальше тело изделия. Да? А по горловине можно просто закрыть петли, ничего не обвязывая, просто закрыть их петельки. Будет очень красиво смотреться. Ну, я так думаю. Вот это на сегодня, что я хотела вам показать. Пожалуйста, кому нравится, ставьте лайки, пишите мне в комментарии, что вам понравилось, что вам не понравилось. Я буду очень рада все это читать и как бы использовать в своих работах. Также, кто не подписан, подписывайтесь на мой канал. На сегодня все. Пока-пока. С вами была Светлана.